І ми обіцяли вам сьогодні представити наших гостей, тож не будемо далі зволікати. Ви чудово знаєте Вікторію Мілянкову, от Віка, ну хто тебе не знає, правда? Це керівник дитячої студії Мир Світ Очима Дітей, Мір дітей». І от сьогодні нарешті ми і цих дітей побачимо. Также сьогодні у нас і що є гості. Я, я можу вас назвати актерами. Это три актери дитячої студії Женя, Настя і Даніл. Доброе утро. Доброго ранку. І власне ми неодноразово говорили про цілу купу дитячих заходів, там про фестивалі, про концерти, про все-все-все. І -все -все. завжди нам Віка розказує, що дуже діти талановиті, що такі вони неймовірні. Що власне сьогодні, нарешті, ми можемо побачити це на власні очі. Після невеличкого відеофрагменту, який сьогодні наші гості до нас принесли, ми продовжимо. І розкажемо, як саме можна розкривати акторські здібності дитини, не зважаючи на її ніжний вік. Скучно, ничего делать, никого нет. О, Настя, приветик. Привет. Как дела? Хорошо. А меня все плохо, скучно все, нечего делать. Ух ты, а что это за объявление такое? Давайте сделаем мне лучше. Добрее. Ну, а что обозначает добрее? Добрее это надо сделать кому-нибудь что-нибудь доброе или помочь, сделать хорошее дело. Но кому здесь помогать? Ну, земля большая, наверняка где-нибудь понадобится твоя или моя помощь. Вот я пройду, обязательно сделаю кому-нибудь хорошее да, дело, даже два, а их три. Хорошо. Вот вечером прием и расскажем, какие хорошие дела сделали. Хорошо, вот договорились. Все. Вот и все. Пока. Пока. День. Давай. Считать ты не умеешь. Тут не все деньги ростят. И плавка. А что мы теперь делать будем без мороженого? И... Дырка в кармане у меня. В голове у тебя дырка, а не в кармане так ну что вы ссоритесь? Ростик деньги потерял, 50 копеек не хватает. 50 копеек? Давайте я поищу. Так. Ага, вот он, 50 копеек. Спасибо. Спасибо. Нет. Все, не теряйте больше денег. <связи> На финал. <laughs> Начереж совершенно нам Оджевика, власне, это той самый фильм, за ради кого мы сегодня Розкажіть, Расскажите, ласка, пожалуйста, на він знімався и яку мету переслідував. Ну, все началось, конечно, очень неожиданно. Мы на занятиях дали детям задание написать сценарии короткометражного кино. Ну, как бы изначально было понятно, что дети напишут ну, такое сочинение в своем понимании. Mm -hmm. И вот когда мы начали эти сочинения отсматривать, среди одного, всей этой вот большой массы появилось одно, на которое обратили внимание все педагоги студии. Мы сразу поняли, что как бы написала его девочка Чудновская Настя, это старшая группа девочка, а вот явно весь сценарий ложился под среднюю группу. И мы сразу видели вот каждого, прям роль, вот кто ее каждый может сыграть. Вот это сложилась картинка сразу в голове у всех взрослых, кто есть в студии. Мы пришли на занятия в среднюю группу, прочитали это детям. И предложили им самим, а вот как вы считаете, какую бы роль вы сыграли? Ну, было достаточно приятно, что каждый вот выбрал ту же роль, которую мы им назначили, так сказать, как взрослые. И мы сказали, дети, будем снимать? Будем. Написали сценарий и начали потихонечку Сказано, работать. Взроблено. Да. В процессе немножко, конечно, сценарий менял свою структуру. Кто-то из детей может быть сложнее воспринимал камеру. Все-таки мы больше давали уклон на то, чтобы дети были как маленькие журналисты. Мы брали интервью, мы готовили их к этому и вдруг кино. Конечно, самый младший у нас вот Ростик, где он вот мороженое потерял деньги, да, его роль была достаточно активной, и он не совсем готов был, когда камеры наезжали на него, он сразу на них начинал смотреть. На помощь пришла Алина. Она прибежала и вот э, начала ему как бы подсказывать. Мы смотрели все дружно на нее, и операторы говорят, слушай, а может, пусть так и остается? Посмотри, как она его, прям как настоящая женщина. А вот у нас тоже так бывает. Камера у этих хлопцев наезжает на нас, и так, и смотришь что Вот поэтому Задача руководителя нам понятна. Задача руководителя понятна. Но, ребят... Давайте, вот там съемочный процесс. Это взрослые, у них все по-другому. Вот скажите, вы же, наверное, снимаетесь в кино только для того, чтобы получить премию Оскар как молодые таланты. Я так думаю, что только для этого. Вот вот истинное желание, почему люди снимаются в кино. Видишь, даже с детства все мечтают попасть на большую сцену и получить какую-то хорошую премию. Ну а насколько в них это выйдет, мы не знаем, у себя песня на велочкове Отже, до Оскара ще треба дожити. Ну, а власне, який творчий шлях будемо перед тим долати. Сподіваюся, нам розкажуть сьогодні наші маленькі гості. Нагадаю, разом з Вікторією Мірянковою до нас сьогодні завітали Женя, Настя та Данило. І власне з Данила ми будемо починати. Отже, ми ти побачили, щойно у цьому відео. Розкажи, будь ласка, чи не страшно було зніматися перед камерами? Мені вічно було не страшно. Хоч я перший раз від камеру, але мені було не складно, не страшно. Такі причини, якби то я знімався вже. Ну... 12, 15 кино. И привык к камере, и теперь я ее не боюсь. Будешь я к зеркалу Яралашу. Mm -hmm. <laughs> oh, кстати, почему-то всегда вот, э, ассоциативно именно детское кино у нас с Иралашем, хотелось бы как раз вот... Ваше... На да, да, в вашей студии бы хотелось пожелать, чтобы как раз вот именно в будущем там все эти дети, которые будут сниматься, и все время вспоминали почему-то там не Иралаш, а вашу студию, все-таки хотелось бы, чтобы вот те работы, которые вы снимаете, они чего-то достигали, получали призов Вы, кстати, собираетесь именно этот фильм куда-то выставлять на какие-то фестивали? Ну, в данный момент мы подали заявку на два кинофестиваля. Uh -huh. Очень будем надеяться, что наши работы понравятся. Уже приятно то, что мы получили ответ от организаторов обоих конкурсов, что мы приняты, что наша, наш фильм ⁇ Наша работа ⁇ в рамках тех правил, которые положением конкурса... Она нам предложено, поэтому будем надеяться, что все получится. Ну что, Настя, твоя черга. Рассказывай, как проходила у тебя подготовка есть? до съемок. Да, есть любимая актриса, которая для тебя, в принципе, идеалом на экране является? Есть. А кто это? У меня... Я очень люблю... Извиняюсь. Не я очень люблю фильм. Угу. Это «За двумя зайцами». А, вот так вот. Да. Это что, Проня у нас? Да. да. И я ее люблю. <laughs> Она выбила зуб, и поэтому ее взяли на ту роль. А, вот так вот. Ты даже знаешь историю, как попала актриса именно на съемки этого фильма. Отлично. Ну, я думаю, для того, чтобы попасть и получить какую-то свою главную роль в твоей жизни, не придется выбивать зубы, все будет все нормально. Ты будешь дарить свою улыбку. Хорошо. Жень, а твои впечатления как о съемках? Как у тебя происходило? Тоже так легко, как у Данила? С юным журналистом мы с тобой уже встречались на нашей студии, там, несколько месяцев тому, да. А теперь вот, великий кино, великие экраны. Было э, не страшно. Все было хорошо? Да. Никто не ображал тебя на съемном майданчике. Ты как не кричали? я знаю, просто как режиссеры погодятся у нас на съемном майданчике. Ну, уже. Карабас -барабас. на самом деле была достаточно сложная роль, ему нужно было упасть с велосипеда. Ты К сожалению, мы сегодня не весь фильм увидели. Вот как раз Жениной роли там нет. Затравка сегодня, была да. Вот, Ну, кто захочет, увидит. Есть в интернете, поэтому все это можно посмотреть, конечно. Ну вот, у Жени была достаточно сложная роль. Ему нужно было буквально на метре разогнаться и упасть и упасть в, в, в клумбу, а в этот момент бабушка старушка из соседнего дома, которая как раз эту клумбу и высаживала, очень тщательно контролировала, чтобы цветочки не помялись, поэтому у него задача была со всех сторон всех удовлетворить. Ну, возможно, даже Жени это будет какой-то поворот в его судьбе, и он помимо актерской карьеры будет еще и работать как каскадер. Ну, я думаю, ответ на питание, мы не знаем у себя после рекламы женатая, мы еще раз нашим летачам, что сегодня до нас Виктория Миренкова, коренник э, детячей студии «Мир глазами детей», а так уж трое юных актеров Женя, Настя, Таданелла, как раз перед рекламой запомнилась на теме каскадерства и актерской карьеры. Для всех зрителей мы напоминаем, что телефон студии 213-46-24, и вы можете задавать все интересующие вас вопросы, и возможно один из вопросов, который вы бы задали, а зададим его сейчас мы. Вот, вот программа по раскрытию талантов в ребёнке, как из чего там состоит? Как вы подходите? Это каждому индивидуальный подход, либо какие-то общие принципы занятости группы. Как вы раскрываете именно актерский талант в детях? Есть, конечно, общие занятия, на которых детям даются азы и актерского мастерства, и техники речи. Но открыть их таланты, в принципе, как бы мы стараемся, наверное, дать им самим возможность. Если взять непосредственно фильм «Бумеранг добра», то по сценарию изначально был один главный герой, мальчик, которому скучно, нудно, и вот он идет, и ему на пути встречаются люди, которым нужна его помощь. В процессе подготовки, как бы, одно дело, они выбрали себе сами роли, да, но детей у нас значительно больше, чем было ролей в фильме. И между Настей и Данилом произошел, ну, такой конкурирующий спор, кто же будет в этой главной роли сниматься. Ну, может, они сами тогда расскажут. А вы, когда говорили, что были съемки, прохожие, которые были на улице, как-то тоже реагировали на то, что происходило. Были какие-то курьезные ситуации. Вы говорили, там бабушка какая-то реагировала на то, что вы снимали, да? Рассказывай, Настя. А, ну, расскажи. Бабушка так стоит, смотрит в окно, у меня такие большие глаза, 5 так, копеек. Так, смотри, вот так. И вот тогда начинаю, это даже не упал на клуб. Она думала, что вы безобразничали, а вы на самом деле кино снимали искусством занимались. Так, да, когда это... И Женя упал на клумбу, и она как начала стучать по тем окнам, и как начала кричать, Потом это взял оператор, начала ей снимать. А она такая: что, где? Тогда, не знаю, э, -то, Закрыла форточку, чтобы ее не снимали, и это. Потом, когда мы продолжали снимать, она опять так смотрит, это за Как в настоящей жизни. То есть, иногда бывают такие моменты, что можно снимать и кино, и в, ли, и, и в жизни. Что бывают такие случайности. Но вы видите, да? профессия актера сопряжена с некоторыми опасностями в жизни, даже во время съемок. Ну да, у нас один знявся чуть, чуть з велосипеда. Ну я сподіваюся, ніхто не постраждав. Ні. І що тепер хочете зніматися далі в кіно? Да. А в якому? Да, в щоб було б цікаво, щоб було весело. Ну, і хорошо. Віка будемо далі кіно знімати? Будемо. Обязательно будем. Сейчас мы рассматриваем еще два сценария, которые нам прислали, кстати, просто дети ВКонтакте. А угу. вот тоже достаточно интересно. Сейчас наши режиссеры рассматривают, насколько это технически будет возможно. Поэтому я, конечно, уверена, что будет это как раз будет для этой группы тоже кино такое веселенькое. А вот старшая группа у нас будет снимать весной фильм к празднику «Живы». Это праздник женского начала, ну, если сравнить с тем, который нам привычно, это 8 марта. У славян это был праздник женщин, праздник начала жизни, 1 мая. И он так и назывался, праздник живы, это богиня жизни. А вот. Это достаточно такая и сложная работа, и в то же время интересная, потому что увлекла и нас всех взрослых. И сначала вот наша Настя, она у нас такая очень пишущая, это ее идея, она начала писать этот сценарий, к ней присоединились еще у нас Саша, Маша есть, вот Женя, все дружно, они начали продолжать эту мысль. И сейчас уже у нас есть сценарий трех серий. Нет, главное найти спонсоров, которые точно так же увлекутся нашей идеей. А, Женя, Настя, Данил, вот вы все в школе учитесь, правильно? Да. Вот У вас есть свои преподаватели. Все мы знаем, что в воскресенье день учителя ну так принято в последний рабочий день поздравлять всех своих преподавателей, учителей, в том числе и ваших руководителей. Вот пару слов, как бы для ваших любимых учителей. Поздравьте их с сегодняшним предстоящим праздником воскресенья. Данил. Валентина Александровна, я вас поздравляю с следующим днем учителя и с, и с другим. Я вам желаю здоровья, чтобы дети, дети нормально учились. Ну и я, конечно. Поздравляю вас. Настенька, а от вас пару слов вашим любимым учителям. Александра Дмитриевна, Людмила Ивановна, поздравляю вас с днем учителя. Желаю добра, чтобы ученики вашего слушались. Всего хорошего. Ваша Анастасия. Молодец. Жень, ну и от тебя пару слов вашим учителям и преподавателям. Поздравляю всех учителей с Днем Учителя, чтобы дети учились, радовали учителей, чтобы не баловались. Віка, ну і ми вітаємо вас. Я думаю, вас так само можна сміливо називати педагогом, оскільки спілкування з такою неймовірною кількістю дітей неможливо без педагогічних навичок. Тож вітаємо усіх власне і тих, хто в нас у гостях, і тих, хто нас зараз дивиться, і з наступаючим днем Учителя. А також нагадуємо, що сьогодні день посмішки. і Я сподіваюся, нам вдалося викликати цю посмішку у вас. Наша програма продовжується і після музичної паузи. дізнаєтеся, чим саме.